Добрый день, мои дорогие клубчанки! Сегодня у нас начало, вернее, нашего курса. Меня зовут Надежда Щербула. Я коуч, тренер, но основное мое занятие это я занимаюсь, преподаю интуитивное или правополушарное рисование. Сейчас очень много, оно набирает очень большие обороты, оно очень популярно. Почему? Потому что в нашей суете, в нашем мире очень нужно иметь какое-то хобби, иметь какое-то отвлечение. И в арт-терапии очень широко применяется именно изотерапия, именно рисование. Интуитивное рисование – это не академический рисунок, поэтому рисовать легко. Рисовать даже тот, кто не умеет, даже если вы никогда не держали кисточку в руках. Ну, я думаю, что каждый из нас в детстве он все равно рисовал или карандашами, или акварелью, или гуашью. Просто потом мы вырастаем, мы уходим в суету, и мы как бы вообще забываем о том, что можно заняться творчеством. Если в детстве все дети творчески развито, у них очень хорошо интуитивное мышление, очень хорошо развиты мечты, идеи разные у детей, то потом, когда мы взрослеем, мы больше переключаемся на левое полушарие логическое, и мы больше решаем свои проблемы и в своей жизни больше логикой пользуемся, чем правым полушарием своей интуиции или своим творческим подходом. В интуитивном рисовании применяем мы самую обычную гуашь, вот самая обычная гуашь, кисточки я уже писала, но я вам еще покажу. Нам нужны большие, это может быть вот широкая кисточка, это может быть круглая большая кисточка. Нужны средние, тоже вот у меня плоские, но могут быть и круглые кисточки. Вот такая круглая может быть, средняя. И обязательно еще маленькая кисточка. Мы начинаем всегда, у нас А5.
Вот получается.
А вот пальмы, деревья, да, сегодня у нас были с вами вот такие. И фон. Каждый раз фон мы с вами будем рисовать по-разному и по-другому. На сегодня все. И я очень хочу, чтобы вы писали отзывы, пожалуйста, как вам откликается рисование, нравится ли вам, что вы чувствуете после рисования, помогает ли оно вам. Потому что все-таки мы не зря с вами проводили время, чтобы это просто до пятницы. В пятницу мы с вами будем